победителем против смерти Романа Рамадио. Но разум победит смерть навеки. Мы должны верить в третий принцип закона динамик. Согласно настоящему закону, каждое действие является сложным. Каждое действие существует в положительном и в отрицательном. Это значит, что я иду к смерти с веществом и электрические движения. Это означает также, что я одновременно возвращение из смерти с антиматерией и магнетизма. Мое единство, как любой один. То есть количество N моего продвижения, а обратная величина 1 N моего возвращения. Моя смерть с точки только точки инверсии и преобразования между моим электрического материала продвижения и мой магнитный антиматериальных возвращения. Эта смерть с точка находится в середине своей жизни. Этот момент, как исход Красного моря для евреев. Евреи прибыли в пустыне после жизни, прожитой в положительном Египте. Как евреи, сегодня мы живем богатство через ее обратной бедность. Мы одновременно в обоих, в пустыне и на земле Египта. Наша Пасха клинической смерти, что, ну не смерть, но преобразование. Мой разум победит смерть навеки. Я хочу быть Каранаван, победитель смерти. Мы уже перешли с божественной силой в центре нашей жизни. И это так для того, чтобы все сделать идеально проверку жизни. По балансу положительных и отрицательных, каждый человек может знать должного интереса. Это личный интерес к жизни, уравновешивая эгоизм человека. Всемогущая система, в которой мы, хочет, чтобы каждый свободно выбирает свою моральную плоть. После этого каждая вера пригласила на преобразование. Система всемогущей вступает в действие и делает это. В истине, он уже сделал это в центре нашей сложной жизни. Но мы не в состоянии воспринимать. Будучи относительной существований, сегодня мы можем воспринимать только направление через обратную. Но это же является истинным доказательством того, что смерть не есть смерть. Но только преобразование между двумя обратной части нашего сложности. Если люди могут быть убеждены истинно закона, они могут не бояться смерти навсегда. Но мужчины не в состоянии сделать это, и мои слова зря. Я могу святой надеждой увенчаться вины против смерти.